Блин, ну вот это костер получился. Захуя это Димон? Набор дохладили. Вот это костер. Хороший мы разожгли. Ром, Да, хороший котел? хороший костер. Ух. Блин, когда попадают вот эти искры на кожу, очень больно. Щиплет сильно. Да, ну что наливает? Ну давай. Ого, сколько ты выжил. А ну-ка, а что будет с бубликом? Если будет, точнее не с бубликом. О, фольга есть, можно сжечь. Вот уже есть еще одна дрова. Не надо больше пакеты и пленки. Какой костер, а? Сейчас же как будет отрываться за ночь. Тепло так, да? Что собрать? Холодно. Ляпно. Ошпаренных больше, чем мороженое. А где моя жена? Мамся! Так, буду кору подкидывать. Буду кору подкидывать палочки. Чтобы еще больше костер был. Охуеть. Ну, блядь, одно дерево мы все равно. Одно дерево мы все равно оставили. Что одно? Вот одно, вон второе, блядь, вон третье. Это другого оставили. Так. Ого. Это факел на ночь. Тут есть факел на ночь. А? Тут есть факел на ночь. Да на ночь, сука, дров уже. Уже как вчера не разгулялся. Ага. Ладно. Ты оставляешь. С вами был Рома. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Оставляйте комменты. И еще спасибо за просмотр. Всем удачи и всем пока.